видео. Виталик, Рокки надо. Рокки, я чуть не это тому. Рокки, печенька. Да, посмотрите. Я бы туда съездил. Класс. Я бы съездила туда и мало пила бы. Запомнить. Ну да ладно, все успеем вместе съездить. Да. Наша жизнь юна и молода. Вы, главное, что понимаете, что не зря мы сюда приехали. Не зря. Не зря. Такого больше не увидится нигде. Вы с чем катаете? Нет? Ну, катаемся. Ну, Я ж плыву не к нам, я ж плыву. А вы куда? Где бы это вертолета бы? Ну, сейчас не самый пик жары, чтобы он. Руки. Ого. Ой, глубина, смотрите, тут Глянь. метра 3 где-то. Ну да, вообще. Дно видно. 3 метра глубина. А дно прозрачно вообще. Нырок, оп. Все, я ж складывай. Вот. Давайте покатаем. Просто покатаемся. Насладимся. Прядь, хата, Рокки. И отмостки такая, это, ну, Рокки опять паникует. Рокки, печенька.